Білоцерківський авіакомплекс це не тільки цехи, де проводиться ремонт авіаційної техніки, а й аеродром, про який всі забувають. Проте саме він забезпечує безпечний прийом та відправку повітряних суден, що прибувають на завод для ремонту. Про цю досі незнану сторону роботи авіакомплексу розповідає Володимир Сорокожирнів. Всі польоти тут відбуваються. коли літає мали авіація. У нас руководство йде з Северного СКП, Когда э, идут полеты тяжелой авиации, руковожу здесь я. И если влетает малая авиация, мы приоритет э, предоставляем только тяжелым машинам, которые приходят или уходят с нашего аэродрома. А когда летает малая авиация, все управление задействовано на северном СКП, и там находится диспетчер, акрубопилот. И мы здесь постоянно его контролируем, чтобы при ухудшении метеоусловий или что-то проверяем пригодность аэродрома для этих полетов и по необходимости или открываем или закрываем полеты. Мы летаем здесь в районе аэродрома по правилам визуальных полетов. У нас задействована радиостанция одна с воздушным судном на частоте 125,1. Вторая радиостанция задействована на частоте резервной аварийной 121,5. Радиостанция задействована внутриаэродромная со всеми службами, которые обеспечивают полеты. И на случай аварийной посадки или аварийной ситуации у нас задействована еще радиостанция МРИЯ. Это МЧС города Белая Церковь. Все эти радиостанции обеспечивают как прием, так и выпуск воздушных судов в простых метеоусловиях. В случае <coughs> ухудшения метеоусловий или погодных условий, это осенью, мы можем задействовать РСП-10МН. И у диспетчера на экране отсвечивает э, на ВИСП-75Т, отсвечивает э, поветерное судно, откуда оно заходит. И в любой момент можно ему подсказать, направление и курс, и курс посадки, и направление, или он отклоняется, или что-то. Можно по диспетчерскому локатору можно определить все действия экипажа. Разбудовывать его надо. Почему? Потому что аэродром, во-первых, готов с такой полосой 2500 метров на 42 сертифицирована и 80 ее ширина. Здесь можно садиться, и я будучи военным, я после окончания училища э, сюда приехал служить, после Тамбовского училища летчиков. И мы здесь его ремонтировали. Там бетона хватит на любой Боинг садиться сюда. И я вам скажу, что вот сейчас мы постоянно находимся и в настоящее время сейчас его... Мы его поддерживаем в таком состоянии, что даже некоторые летчики, прилетая сюда, даже из-за границы, из дальнего рубежа, из ближнего, они говорят, что такого бетона даже э, на хороших аэродромах нету, Не считая, конечно, Борисполя и Жулят. Вот я знаю одного пилота хорошего, что он говорил, я садился в Днепропетровске, то я говорит, там рулил, вот так, влево-вправо, кругом одни ямы. У нас, я вам серьезно говорю, у нас полоса в прекрасном состоянии. Мы ее поддерживаем, каждый год идет, вот в настоящее время идет ремонт. И все неровности, которые начальник аэродромной службы у нас, женщина Лариса Валентиновна Слонова, она очень скрупулезный человек, и она к этому делу относится с большим энтузиазмом и настойчивостью. Таким чином, білоцерківський авіакомплекс має великі перспективи для розвитку. Більш того, існує проект розвитку цього комплексу, який надасть нові робочі місця та додатковий дохід до міського бюджету. Питання лише в тому, чому міська влада не має бажання остаточно вирішити це питання, розгляд якого з площини практичних дій переноситься у площину нескінченних засідань та обговорень.